Мы продолжаем искать третий камень. Нашли гоблинов в руинах монастыря. Странный монастырь, перенесенный непонятно откуда. И встретили каких-то минотавров. Кстати, очень хорошее звуковое сопровождение. Так, long rest мы не сделали. А, наверное, было бы хорошо. Здесь можно затюнить, затюнить нечего. В принципе, мы готовы. Окей. И идем дальше. Нет, нам не пара, мы хотим подойти по-тихому. Пока мы никого не видим. И начинается катсцена. Only Celestian building in the neighborhood. That must be it. Better be sure. Так, нам надо обследовать наш мозолей, который мы сейчас нашли. Так, куда мы, кстати, пришли? Так, мы были здесь. Три таблички и сюда входа нет. Дарить камень дальше не дают. Ладно, смотрим, что у нас камень идти. Кажется, снимаем. И всем ничего нет. А что произошло? Куда делось время? Почему это камень? Что было? Я не понял. It looks like a pattern that needs to be reproduced in some way. This is a poem in Elvish. About the moonlight? Maybe this only works at night. Но у нас уже ночь. Похоже, но на самом деле нет. Так. Надо отключить те, кто воспроизводит этот паттерн. Look, it works. Тело. Не разложившись. Живое. Who art thou? Old Elvish. We are friends, my lady. The master sent you? Which master? How dare you? Dare what? Come outside and look around. Это не та ли дева, которая там пыталась сбежать? But it's impossible. Where am I? It's called the Badlands. No, I was in the Ereli, the heart of the Empire. I must find the master. Kitaela, my name is the Shield. No. My name is Kitaela of the Shield, whatever the Shield might be. Ereli? The heart of the Empire? Yes. This tower was in the Ereli, a haven of peace. Which master are you talking about? The master of... I can't remember. Появился новый вопрос. Интересно, почему раньше его не было? What is this shield you're talking about? The shield is the master, and the master is the shield. But tell me, what happened? A thousand years ago, the cataclysm ravaged the empire. Cataclysm?
My lady, what is the last thing you remember? I don't remember any cataclysm. I remember a large room. People speaking about a rift. A great threat to the Empire. Strange creatures with strange powers. Strange creatures? Yes, the Sorax, of course. Это не вопрос, это утверждение он задал. They were called humans. Strange beings. With magic that was not arcane. They actually looked just like you. Fascinating. You witnessed a council of war. Can you recall anything else? One of the beings was wearing this crown, scintillating with gems. They called him Magister, with the utmost respect. But you are not him. Where did you find this crown? Scintillating with gems, you say? Yes. The crown was set with 8 large gems. Возвращаемся к стриму. И Фаул There are no Badlands. Just look outside, lady. The Badlands are real. We had to fight Sorax to get the crown. Sorax? The scourge of humanity. They ran the humans out of Tiamar and came here to finish the job. The humans weren't the enemy? А почему разбойница не может сказать ничего? У нее есть реплика. Явно, но она не активна. Обычно провальные опции, они не показываются в диалоге здесь. И даже нет каких-то требований. Странно. No, they were refugees fleeing the Sorax. Refugees? Eager to join the enlightenment of the Empire. Slavery isn't enlightenment. Those days died with the Empire. Silence, wretch! The Empire can't be dead! The Empire died with the Cataclysm, and even if it galls me to admit it, it saves Celasta from a horrible fate. Their combined forces assaulted the Rift. There was mention of the Rift in the Aerali. They managed to close it, but triggered the Cataclysm, ushering a dark age. The Dark Age. Those Badlands you mentioned. Yes. 1,000 years rebuilding after near extinction. It can't be! I still feel the Master, and I must find him. Times have changed since you last traveled in the Empire. Still, I feel the pull. The pull? Yes. A pull to get to the Copper Veil of Remembrance. Take me there at once, and I shall name you favored servants. The Copper Veil of Remembrance? Yes. A fortress and place of rest for fallen heroes. Roughly in this direction. Ishwan. Copper Fortress? Sounds like the Veil of Copperan. We are no one's servants, favored or otherwise. Traveling companions, then. You can tell me of this cataclysm on our journey. You seem very certain that we'll go with you. Of course. You wouldn't let a lady cross those Badlands alone, surely. Даже опции нет. River, broken and stained, the pool. The pool. Master, I'm coming. Даже нет опции отказаться. Ладно. Давайте обследуем остатки территории. Здесь. Сюда, да, сюда. Здесь стены особо ничего не видно. Давайте обследуем эту корзину тогда.
Деньги, деньги, деньги. Яд. Ингредиент. Ингредиент. Вайпер. Рико. Вещи для работы с магией. Металл. Рецепт. Еда. Окей. Это мавзолей. Здесь мы, кажется, все обследовали. Да, в этой части вообще все. Интересно, опыта дали. Так, а вот что еще? Крафтинг. Профишент. Профишент. Крафтинг бонус. Только один профишент. Так, здесь ничего важного не скрафчу, наверное, но... Хочу посмотреть, что у вас так интересно. Интересный рецепт у нас здесь найден. Кажется, мы это можем сделать. Не знаю, если у нас Dragon Rose. Жалко, что не пишет, хотя бы в какой категории эта вещь находится. И здесь явно... Я думал, что это броня. Это. Ладно, это не так важно. Да, здесь наш лагерь, в котором мы отдыхали. Здесь и наши развлечения с минотаврами. Пустой сундук, пустая корзина. И кладбище. Текст. Пустые мы в прошлый раз пропустили. Можно здесь повысить детализацию журнала? Нет, нельзя. Окей, ладно. Просто все же хотел найти. Данные о том, что мы нашли.
мерчендайсы, понятно. А, здесь можно, кстати, здесь можно разные. Дайсы использовать для разных типов урона. Давайте под кислоту зеленый, под огонь красный. И пока достаточно. Да. Кладбище. Там обследуется почти целиком. Все, что было на могилах, мы прочитали. Хорошие колонны, теперь можем залезть сюда. Но это нам особо ничего не дает. И можно еще сюда залезть. Не все могут подняться. Но достаточно, чтобы это могли сделать некоторые. Сундук, по счастью, не заперт. Градиент, яд. Порошок, стрелы. Ничего интересного. Ну, кроме денег, которые всегда нужны. И мы обследовали, кажется, все, что мы встретили. Я, честно говоря, думал, что локация будет побольше. Мы пришли отсюда. Так, квесты. Вернуть священный символ. Вернуться к Дес. Вернуться к доске с наградами. Здесь мы не продвинулись, к сожалению. Надо с кем-то поговорить, но я не нашел в городе с кем. И вернуться опять же к доске с наградами. Так, и добраться до Купарана и восстановить воспоминания нашей финки. Ну, а, кстати, что она из себя представляет? 24 хитпоинта и кинжалы. Из магии только контрипы, очень простые. Броня. Даже не броня, временные хитпоинты. На концентрации, да. Пойди что. За экшен. Снимай кинжал и спаркл. Окей. По классу ты критический чар. Если умрет, то все. По классу. А можно ли посмотреть инвентарь? Нельзя посмотреть инвентарь. Окей. И нам бы тогда сразу пойти в то место, куда она хочет. Капаран не так, чтобы далеко отсюда. Пойдемте.
16 юнитов еды. Не очень много, но мы справимся. Может идти близко. Интересно, эльфийка будет потреблять еду? Нет, эльфийка не потребляет еду, 4 минута of food. Но у нас прошел ивент, прошло событие. Мы остановились у старых ВМ, и сейчас что-то будет. И ничего не происходит. Кстати, маловато выявить хитпоинтов. Yes. This is the place. What do you mean? But it's impossible. How do you feel? I propose we set up camp and get some rest. I don't think that's a good idea. I must find the master. Shouldn't we go to Copperhead? I say we go. Yes. Особо ничего не поменялось. Наша пика помнит место, но здесь ничего интересного. Так, хорошо. Где орки берсеркеры? А, наверху. Я видел, что там что-то происходит, но не придал значения. Был неправ. Фаербол. Здесь нечего. Главный критический персонаж оказался где-то там в зоне прострела. Так, окей, арчера я режу. Удар на семерочку. Промазали. Так, паладин. Что он может сделать хорошего? Дождца я не хочу. Я немножко постреляю в этих, я не могу. Мне не, и не особо надо. Вот сам ее в гости. Жалко, я без щита. Впрочем, довольно слабо бьет.
Теперь Серхи будет идти в ближний бой. Давайте-ка я Hold Person сделаю. У меня же здесь есть. Аркана Энчо Малмис. Парализован, отлично. Так, давайте. Фиг отойдет подальше. И Shadow Dagger. Прокинул. А освещение, кстати, не походило. Непорядок. Ну ладно. Один, два. А, нет, походило, по-моему, кинул. Окей. Давайте я пока буду его бить. Просто атакой. Пока он парализованный. Так, на этого даже нет, на этого есть. Потому что он парализован. Рядом с ним стоят наши друзья. Да, хороший урон. Мне очень нравится. Минус один. Переключаемся на щит. Ну и рубим берсеркера. Так, нам дали немножко информации по оркам. На самом деле Джей нам надо. Стоп. А здесь, кстати, можно прямо сразу полутать. Интересно. Chainmail. Сколько он стоит вообще? 5, ну такое. А, ну он двуручный. Ладно. Perfectly executed. Так, сюда подходит Паладин и собирает все, что здесь было. Было здесь Лотов Саласта. Очень интересный ингредиент, чем то, что это так называется мир. Сенскай Армор. Его надо идентифицировать и вещи для фракции. Отлично. Давайте-ка я сразу идентифицирую это нашим визардом. А, он не может, он далеко стоит. Аркана, Диво, Окулус. Скайлармор плюс один. Ладно, потом разберемся. Но ищется должно быть интересно. Сюда не пройти. Здесь, мне кажется, всех победили. I underestimated you. My apologies.
И мы идем дальше. Лагерь мы не стали разбивать, это правильно. А еще одно событие. На сей раз тюрьма. Дверь. Факел. Мы сюда пришли. Нет, мы пришли не отсюда. This is the place. I have a bad feeling about this. Where am I? Are you kidding me? I must find the master. Are you okay? Yes. We just want to help. She's crazy. All right. Let's just keep going. Интересно, дадут ли нам уровни, если мы сейчас дадим наши побочные квесты? Возможно, что нет. Humans don't look that bad. They smell a bit, though. Давайте-ка... Нет. Супер Грейт Экс. Интересно, что бы это значило. Окей. Хорошо. А Супер, он просто чуть лучше, мне кажется. Ну, он плюс один. Бонус плюс один, да, плюс один. Он хороший, а то он ручный. Но лучше ровно, он был ручный, он без щита. Если я в него попробую ритуалск вставать. Тификация. Мы, скорее всего, ничего не узнаем. Ну вот правильно, да, мы точно ничего не узнаем. Просто заготовка под крафт. А, можно. Интересно. Я могу фиксировать урочи топора. Аркана, Диво, Окулус. Нет. У меня нет никаких особых свойств. Но они остались на карте, что самое интересное.
мы встретили караван. Редкая вещь в этих пустынных местах. Что же нас это будет ждать? А что же нас будет здесь ждать? Может быть, мы это купим? Или что-то еще? Почему мы начинаем ударить вот этого каравана? Мне не нравится это место, скажу я вам. В стране, если караван, то, наверное, все-таки мирные люди, они будут с ним сразу драться. Или вообще не будет. Я очень надеюсь на то, что мы договоримся. Чем-нибудь какой-нибудь мерчант. Интересно, что будет. Что я даже ничего не продаж. А где Галар находится? Я, конечно, только неименных торговцев. А чё так? Рынок мерчанты вроде френдли. Галар тоже френдли. А вот эти ветераны френдли ни разу. Интересно, я могу сломать лосс? Не могу, иначе я не дойду. Ладно. Подхожу сюда. А ему придется атаку по порту не скидать. Отбивать, если он пойдет мимо. К торговцу. Так, в общем, похоже, это были разбойники. Подходим. Я не хочу на него снайпер тратить. Они злые, интересно. Не добил. Спелов интересных нет. Раз эльфийка прячется. Вот вижу есть Shadow Dagger. Кстати, ты же можешь. Браво! Victory is yours. Он не стал лучше противнить, пошел в лоб. К счастью, он довольно плохо берется. Hold firm. You've endured worse. Так, и того, который был сзади, я проглядел, я, кстати, даже. Сейчас несу, вижу, где он. А вот он.
А нет, я его не вижу отсюда. Промазал. Второй ход. Ну что же, убиваем этого. По идее, мне должна работать с них атака. Но она промазала. Я понял, дождь бог подарок, окей. Так, что будет делать священник? Священник на самом деле ходит сюда, кастует контрип, я думаю. Прокинул, но ему все равно досталось. Так, разбойница провожает даггеры. Почему думаю, что надо выйти? Потому что у нее кинжалы. Так, а мне это не нравится. Мне это очень не нравится. Человек надо говорить сразу. Хотя бы с ней атаку прошла. Оружие. Я не достреливаю, да? Ладно. Окей, я подхожу сюда. А теперь достреливаю. Дал я и кайр, но 1d8 инфект вунс мне. А зачем мне инфект вунс? Один д 4. Подлечим немножко. Ищет разбойница. Ну, не скастовали, ну и ладно. Попал. Начинается снова раунд. А разбойница, я думаю, делает конинг экшеном даш. А, я. Ладно. И я даже переключился. Вот я неудачник. Я переключился на оружие дальнего боя. Ну ладно.
есть линия видимости стен. Ножа много. Контритман без спешки выжигаем. Должен попасть, должен убить. Кинжал. На радиусе, ну ладно. На три атаки это прям много. Крем это очень много. Продолжаем контрипа. Аркана, Иво, Малмис. Разбойник. Чистый. Но с тремя атаками. Мне столько нет. Интересно, почему контакт включился на такую кинематографичную? На самом деле не так важно. Давайте попробуем кинжалом. Я не люблю его. Но с этой точки зрения хорошо утекло. Знаете, я хочу уметь так бить. Аркана, Иво, Малмис. Контрик не упадает, ладно. Продолжаем ту же тактику. Интересно, можно ли этим доджем уйти с Ника? Не уверен. Кстати, если бы я дошнулся, я бы мог подойти. А, ну это за main action. И будем сейчас говорить с торговцами. A timely arrival. Many thanks for your help. Clear skies, friend. What's going on here? Those fellows joined my caravan at Copperan. A couple of hours ago, this man stumbled on our path, almost dead. No healing could help him, so I put him in a tent. And I was about to send word to Copperan. Copperan? That's where we're going. Then perhaps you could do me a favor. A favor? Of course, I'll see that you're rewarded. Almost dead? Sick? No. Wounded. Deep wounds, ripped open, as if by sharp claws. We found him near the road. It looked like he had crawled there. Claw wounds? And no healing could help him? That's right. The wounds were oozing. It's a wonder he was still alive. Why send word? Because this man was a corporal on the Copperan watch. You want us to take word of his death to Copperan? Yes. Take this note and his personal effects to Sergeant Nikkinen. Have him countersign the note, then see my agent. He is the owner of the general store. Meanwhile, get some rest and share our camp.
We can even sell you some equipment. Many thanks for your hospitality. Отлично. Бой в целом был не особо интересный, но... Особенно с догонянием и разбойки с разбойником, но... Ладно. Так, здесь можно сделать инфраст, и там был... Там был лут. Вот он. Так, мы пришли отсюда. Здесь мы скорее... А, нет, здесь есть что-то интересное. Здесь был джам. Но его больше нет. Потому что я решил, что он не нужен. Но могу ли я со свитком вставать? Нет такого свитка. Даже Dark Vision есть. Причем с вечным прыжком я бы мог, наверное, до него добраться. Ладно. Жить. Так, самое важное — болты. А еда. Так, еду взяли. В общем, ничего интересного, но доспехи. Ой, он не сразу, поэтому у нас скидка. Это хорошо. А есть ли у меня здесь такая штука? Да. Теперь будет. Интересуют болты для арбалета. Просто дарты есть ламинг болты. Грустно.
с другой стороны. Это, конечно, немало, но я люблю все эти. Что я могу продать ненужного? Текст плюс один. Чинаю. Топор орков. Золотой браслет. По деньгам я минусе. Но не так страшно. Так, купить здесь особо ничего. Хорошо. Так. Хочу проверить, что у тебя есть по крафтингу теперь. Что здесь есть еще? Да, нам стрел. Так. Нужно, ладно, нам предлагают отдохнуть и, пожалуй, хорошие мысли. Потому что я хочу сменить столу все-таки у Лизарда. И попробовать допрыгнуть до того сундука. Чем я отсюда могу пожертвовать? Скорочен Крэем. Пользуюсь джампом. Левитейт нам не нужен. У священника. В целом ничего такого нет. Okay. Давайте доберемся сюда. Самый дальний прыжок. А здесь есть какие-нибудь дальности. Прыжка ли придется считать как-то. Придется считать. Давайте я постану. Давайте на половину. Давайте я тогда второй джамп на разбойницу. Аркана, Муто, Вириме. Нельзя. Ладно, странно. Я хочу сейчас идти без двух дополнительных столов. Я не хочу отдыхать еще раз. Попробовали, не получилось. Печально. Как до тебя можно добраться? Насколько сильно увеличиваешь. Просто increase.
летает не поможет, то есть сюда может добраться флаем. Но флай я как раз не выучил. Жалко, возможно, в сумке было бы что-нибудь хорошее. Да, флай, тот флай я выучил со списка. Ссылка. Здесь ссылка нет, да и стоит то, откровенно говоря, дешево. Что же, ставим эту локацию. Хотя бы мы отдохнули. И добрались до нашего целеназначения. То место, куда шла Фика. Место, похоже, населенное. Лонгрест, и здесь есть стража. Хорошо, я думаю, что сегодня этого достаточно. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.